Закон є! А я Ще спочатку реклами з затвердити, а є зміни. Ми сьогодні будемо два рази голосувати. Хто за це? Що питання про головного лікаря зняти з пов'язані дня? Хто за? Люди, так само поймають. Дивіться, люди, там случая. Хто проти? Вони ще прийдуть, потім. Проти один. Утриматься нема. Решение принято. Вопрос про головного лекаря снимается в порядку денного сессии. Меня у меня Паломарчук я Альзалеша. Значит, мы сюда приехали нашими товарищами, сразу скажу, чтобы не было глупых вопросов. Пристежнюк в свое время помогла нашему бойцу, который попал в аварию, и она приняла меры к тому, чтобы он попал в больницу. В Господа. За это ей спасибо. Поэтому мы приехали поддержать ее. Теперь относительно ваших вопросов. Товарищ, который юрист сказал, он правильно выразился. Вы можете сейчас уйти на паузу. Рассмотрите это все в комиссиях. Не затягивайте, пожалуйста. Вот эта ситуация, которая сложилась, уважаемые депутаты, она сложилась по вашей вине. Вы 4 месяца тянули этот вопрос? Но я слышал, 4 сессии То есть вы сами допустили до этого. И вы говорите, что мы не даем вам работы. Мы не даем вам, мы вам мешаем. Вы сами себе создаете проблему. Создайте, пожалуйста, нормальные условия для людей. Услышьте их. Я понимаю, атошники уже набили оскому. Я эту форму, эти ордена набиваю, надеваю только, когда вот такой вот бардак происходит. Я прихожу, начинаю говорить, мне это уже надоело. Вы поймите, у нас порог страха, он немножко опущен. Я не говорю, что вы такие бесстрашные, мне страшно самому. Но вы доводите уже до такого, что просто, честно, душа болит. Вернитесь сейчас к этому вопросу, назначьте своего главного врача, которого вы хотите, который люди хотят. О том, что там суд кто-то пойдет, не пойдет, это вопрос риторический. Когда кто-то пойдет в суд, он будет доказывать этот вопрос в суде. Я слышал, там глава районной рады, сказал, что он не пойдет туда. Ну пускай не идет, у них юрист. Я там помню, там пацан сидел вроде как юрист. Он, это его работа, не должен ходить туда, глава районной рады. Каждый должен заниматься своей деятельностью. Депутаты должны ходить на сессию и принимать то решение, которое просит и громада. Вы поймите? Ну, вы доводите до вот этого. Смотрите, сколько медиков. Они сейчас должны работать, они должны ходить. Вон пацаны стоят. У них Куша всяких своих проблем. Они приезжают. У вас же что же Куша работы? Мы опять возвращаемся. Сейчас вы хотите перенести этот вопрос еще на следующую сессию. Для чего? Этот вопрос надо решить сейчас. Будет ли судебный? В суде, в суде, в Окей, я тоже юрист, если вы видите, у меня даже псевдо-адвокат. Я вам скажу, что э, с учетом всех нарушений, которые тут прозвучали, еще одним нарушением ничего страшного не будет. Право на обжалование имеет ограниченный порядок людей. То есть, те, э, чьи интересы каким-то образом затронуты. В данной ситуации я не вижу, чтобы чьи-то интересы ущемлялись, поскольку херсонскую кандидатуру вы уже сняли, если мы берем за основу. Уйдите сейчас на совещание, 15 минут вам хватит, чтобы внести присяжню И проголосуйте. Если кто-то будет не согласен, он обратится в суд. Если это будет, появите правильно, вы себя всю ответственность снимаете. И там люди пускай сами долбаются. Будет это незаконно? Хорошо. Если оно пройдет, значит вы молодцы. И не будет вот этого кипиша. Спасибо.

Нарушайте вами. І в суд судпові не буду. Віка нам не предложили на сьогоднішню сесію винести згідно всіх документів. На і будуть депутати, і будуть голосувати. Ви прийдете, подивилися, десь я не з нарушати не буду. Документи є, все написано. А юридична особа в особі районної ради. Yeah, <laughs> of Но если я иду в первой комиссией по монетарным питаниям, какие-то они мы сбираемся, и нет, нет, резетки там. Там резетки нету? Резетки нету? Нигде нету рез резетки. 你们做。 Шановні колеги, є дві пропозиції. Одна поставити сьогодні це питання після певного допрацювання, але це потребує часу. Тому я особисто, шановні колеги, підтримую ту пропозицію, яку я вже озвучив. Треба, шановні колеги, на наступну сесію підготувати належним чином оформні документи. Тому давайте сьогодні заспокоємося. І прийдемо на наступну сесію для контролю над цим питанням. Якщо там, шановні колеги, є якісь заворушення, там є представники силових структур, я думаю, що там буде всім заворушенням надана належна правова оцінка. Шановні колеги, давайте заспокоїмося і починаємо працювати.